день за днем покидает наш дом. Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня хочу предложить видео свидетельство брата Петра, который рассказывает о своей жизни с Богом. В вашей жизни тоже есть моменты, о которых вы могли бы засвидетельствовать. Жизнь веры. Во всех путях познавая Его. Он вникает во все наши дела. И Он хочет, чтобы мы видели, как брат Петр свидетельствует, что Бог говорит с человеком без слов. Направляет, Он учит нас. И человек счастлив, когда Бог с ним говорит. Вы защищены от одиночества, депрессии, многих негативов, когда люди опустошены. Поэтому Господь хочет наполнить нас собой, чтобы мы видели Его славу, видели Его благословение и видели Его присутствие, когда каждый раз Он подсказывает, советует нам. Бог вникает во все дела наши. Бог знает все, и нам важно верить, что Бог знает об этом и о другом. Для Него нету мелочей. Бог знает все. Удивительная судьба брата Петра. Родители его не знали Бога, отец не знал Господа. Он был учителем в школе, но тем не менее Господь сверхъестественно открылся его отцу. Таким образом, что даже перед прокурором, перед учителями, перед директором засвидетельствовал о Боге. Они вынуждены были признать, что это Господь, Бог, но тем не менее он не мог там работать в той системе безбожия во время Хрущева. Интересно, что Бог избирает некоторые семьи и отрывает, отделяет их от мира, чтобы они служили Богу, чтобы они ходили свято перед Богом. Друзья мои, как это ценно, когда мы ходим свято перед Богом, храним свое сердце, чтобы не осуждать других людей, чтобы не оскорблять и не осуждать. Да благословит вас Господь жить сегодня верой. Мир вам, братья и сестры! Мы очень рады быть в вашей церкви. Хотя мы недалеко от вас живем, в Светлогорске, это 64 километра. Нужно наших людей переучивать, учить верить в то, во что они верят. На самом деле это есть верующие люди, которые не смотрят на обстоятельства, которые их окружают, а смотрят на того, который смотрит на них сверху, и у которого есть власть, сила и могущество. Будьте благословенны. От Матфея, 1 глава, 21 стих. «Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». И второе место хочу прочитать, это будет Откровение. «И когда я увидел его, то пал к ногам его, как мертвый, и он положил на меня десницу свою и сказал мне: не бойся, я первый и последний, и живой, и был мертв, и вот жил во веки веков. Аминь. Имею ключи ада и смерти». Мы никогда в нашем родстве не имели верующих кого-нибудь по линии отца и по линии матери. И мы не знали, есть ли вообще Бог. Отец мой работал в школе, мы жили в Калинкевском районе, в деревне. В этой деревне сейчас осталось, может быть, только несколько домов. Все знакомые имена, они все фактически умерли. Остались немногие люди в этой деревне. И от нашего дома, в котором мы жили, не осталось даже следа, потому что мы переехали в Светлогорск. И отец работал в школе учителем, когда Хрущев был первым секретарем. Это было тяжелое время для христиан. И он был атеист, как и все остальные люди. И он тоже так само говорил: Бога нет. И вот пришел однажды он домой с работы, вполне здоровый. С ним ничего не случилось. Он просто лег отдыхать, и Бог забрал его душу. Тело осталось его лежать, без движения. И когда Бог забрал его душу, Он показал ему царство, показал то, что Он приготовил для любящих Его, и показал ему ад. Объяснил ему все вопросы, я коротко буду говорить, и сказал, что жизнь начинается только после смерти. Земля – это как стартовая площадка, где человек должен выбрать для себя вечность. И многие места Священного Писания ему открыл и сказал, что Иисус – это та личность, которую
я послал на эту землю, это мой возлюбленный Сын, через которого лежит спасение через Голгофскую его жертву, через Голгофский крест в небо. И всякий верующий, он может прийти в это место, когда он призовет это чудное, благословенное имя Иисуса. Изначально его было имя Слово Божие, и это имя всегда остается с ним. Когда мы в Откровении читаем, что когда Иисус будет ехать на белом коне, в него будет написано на бедре Божье Слово. Но ангел по повелению Бога дал ему имя Иисус, когда он родился здесь, на земле, для того, чтобы он умер за грехи людей и нас с вами спас от наших собственных грехов. И вот таким образом мы узнали это благословенное имя Иисуса. Не через Библию, не через церковь, не через проповедников. Мы узнали через откровение самого Бога. Мы не знаем, почему Иисус нас нашел в этой глухой деревне. Вокруг нас было очень много людей. И я думаю, никто даже из нас не даст на этот ответ, почему Иисус нас с вами нашел. Почему милость была явлена к нам и не была явлена к другим людям? Мы не можем дать на этот ответ. Но для нас с вами Бог дал большую привилегию называться и быть Его детьми. Уповая на Его имя и на Его голгофскую жертву, мы с вами имеем надежду на спасение. И вот с того времени он возвратился в тело, рассказал своей жене. Жена сразу уверовала, он пошел в школу, рассказал учителям и сказал: послушайте, мы неправильно с вами движемся. Бог есть. И все, что Он сделал, Он сотворил всю Вселенную. Весь мир планет, что мы с вами видим, и то, что мы с вами не видим. И Он послал Сына Своего Иисуса Христа на эту землю для того, чтобы всякий человек не погиб, но имел жизнь вечную. Я думаю, что они верили Ему, потому что Он был такой же, как и они. Но когда они собрали районо, и там был прокурор, начальник милиции, и они выслушали его все и сказали: знаешь, мы не можем оставить тебя в школе, потому что верующим человеком в школе быть невозможно. Ты должен либо отказаться от того, что нам рассказал, и остаться в школе, либо мы тебя уволим. Он говорит: я не могу отказаться от той реальной, настоящей жизни, которую Бог мне открыл, и уволить со школы. И Бог ему сказал, что я тебя заберу. И прошло небольшое время, он попал в больницу и умер от воспаления легких. И никто ему не мог помочь. Простая, казалось бы, болезнь, которую сегодня свободно вылечивают, но ему никто не мог помочь, потому что так сказал Бог. До этого он получил очень много откровений, и Бог ему сказал, что я не оставлю твою жену, не оставлю твоих детей. Моей матери было только 30 лет. У нее было 5 детей, и она стала в 6-м положении, когда умер мой отец. Это было тяжелое время. И Бог провел нас через такую большую школу. И эта благодать Божия сошла на нас. Никогда не читали Библию и не знали, что такое Божье Слово. Но внутри нас был такой божественный страх, что мы боялись сказать плохого слова. Мы играли на улице с детьми, но никогда не произносили плохих слов. Это такое чувство, которое Бог вложил посредством Святого Духа. Оно нас охраняло. И вот по сей день я даже не могу представить, что такое быть неверующим человеком. Мне кажется, что я им родился. Потому что Бог нас родил Святым Духом, и мы этого просто не понимали. Моя сестра сидела на этой русской печке, Святой Дух сошел на нее, и она начала говорить на иных языках, и она не знала, что с ней происходит. Но Бог верен своему слову. Он сказал: я не оставлю твою жену, не оставлю твоих детей. И Он всех нас поднял. Никто никогда не был в мире. С нас в школе смеялись, вызывали в кабинет, говорили. И я не знаю, откуда у нас была такая смелость. И такое было желание служить Богу. Имя Иисуса настолько было дорогим
в моей жизни. Я не знаю, где это можно было взять, но сейчас я понимаю, что это только была работа Святого Духа. И мы любили Иисуса. Я никогда не слышал Его голос и никогда не получал откровений. Но я вам скажу, как Бог может говорить и по сегодняшний день без слов. Вот мы приехали в Минск с женой, переночевали в гостинице, и там надо было в стоматологию нам заехать. Неманская улица такая есть. Мы в Минска фактически не знаем. Мы взяли машину, поехали, навигатор не сработал, не знаю по какой причине, и эту улицу найти было просто невозможно. По карте начинаем искать, время занимает у нас у 9 утра прием к врачу, и мы выехали от гостиницы без 20, уже забыл эту улицу на Кольцевую, думаем, что нам сейчас делать, уже время проходит, потом думаю, да, я поверну направо. Повернул направо, остановился, и этого шофера спрошу, где эта улица, и спрашиваю, скажите, пожалуйста, где улица Неманская? Он говорит, это и есть Неманская. А я говорю, хорошо, а где 4-й дом? Он говорит, вот у тебя сзади 4-й дом. Я посмотрел, и там написано стоматология. Случай, который я вам рассказал сейчас, я хочу рассказать случай в юности. У нас в городе была маленькая церковь, мой брат там пресвитером в Светлогорске, тогда только начиналось движение. И вот меня отправили с церкви и сказали, что у нас нету пресвитерей вокруг, поедь в самый ближайший город Коростень, там был Антон такой, сейчас не знаю, живой он или нет, я его в лицо хорошо знал. Адреса и где он живет, я не знал. Но у меня был записан адрес, и, к сожалению, этот адрес я забыл с собой взять. И когда приехал в Коростень, посмотрел, и адреса нет, телефонов нет. Это же не то время, это было где-то 35 лет назад. Ничего нету, и думаю, Боже, что делать? Сейчас я приеду назад, они скажут, где твоя голова? Как ты поехал в такой город далеко, без адреса? И думаю, что я скажу людям. И стою на перроне где-то полчаса, рассуждаю сам себе и говорю, Боже, что мне сделать? И потом мне приходит такое понимание, сесть на этот автобус. Я захожу в заднюю дверь, прохожу на середину автобуса, вижу, сидит этот пресвитер, и рядом с ним свободное место. Я сажусь к нему, он посмотрел на меня и говорит, откуда ты взялся? Я говорю, приехал за вами. Он говорит, а как ты на этот автобус попал? Ну, говорит, вот так и попал, стоял на перроне и ждал автобуса, он приехал, я сел. И вот вы сидите в автобусе. И он говорит, слушай, я этим автобусом никогда не езжу. Он делает круг через вокзал, а я еду по прямой. Ну, автобус мой ушел, и я сел на этот автобус. И когда я ему это все рассказал, он приехал к нам в церковь и столько рассказывал, и восхищался, как Бог может говорить с человеком без слов. Почему? Потому что Бог говорит наш дух. Когда дух наш говорит нам, наш разум не понимает. Потому что разум есть разум, а дух есть дух. И Бог имеет дело с нашим духом. И Он, когда говорит наш дух, мы понимаем, что нам нужно делать. На работу я ездил в 4 утра. В 4 утра еду, дорога свободна полностью от машин, никого нет. И за мной едет большой трак. И до светофора остается, может, 300 метров. Проходит желание перестроиться в левую полосу, а на этой левой полосе ехал такой минивэн. Я только сюда перестраиваюсь, он перестраивается на мое место. И мы подъезжаем к светофору, останавливаемся. И этот трак, не знаю, может, уснул водитель или что. И он на всей скорости, как ехал, ударяет ему в зад, и от этого удара его перебрасывают аж на другую сторону перекрестка. Это перед моими глазами, это было мое место. Могу только сказать одно, что не дремлет и не спит хранящий Израиля. Мы с вами не такие праведные и не такие святые, чтобы нас Бог слушал. Но Он слушает нас через Своего возлюбленного Сына Иисуса
Христа. Потому что это есть наша праведность. И мы праведны не потому, что делаем с вами хорошие дела, а потому, что Он, раб мой, праведник, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Через Иисуса Христа мы с вами праведники. И поэтому мы делаем с вами эти дела хорошие не потому, чтобы заслужить праведность, а для того, чтобы не бесчестить имя Иисуса. Мы Его можем либо бесчестить, либо прославлять, чтобы мы Его прославляли и в делах, и в душах наших. Он не говорит нам, чтобы мы делали добрые дела и этим самым заслужили праведность. Он уже нам дал свою праведность, потому что Иисус есть наша праведность. Иисус есть наше оправдание, наша святость. Иисус есть наш мир, исцеление, спасение наших бессмертных душ. И желает, чтобы мы Его любили той любовью, которой Он возлюбил нас. И поэтому Его любовь излила в сердца наши Духом Святым, для того, чтобы мы никогда не думали про хорошие дела, а думали, как нам прославить Его имя и как нам Его не огорчить неправильными поступками. Бог вникает во все дела человека. Я строил себе дом, сам я строитель, и работу эту строительную хорошо понимаю. И у нас такой порядок. Приедешь в один магазин, там фанера, например, продается за 18 рублей. Приезжаешь в другой магазин строительный, говоришь, я в том магазине видел фанеру за 18 рублей. Если вы не продасте, я куплю в вашем магазине. Они говорят, конечно, купляй в нашем магазине, мы тебе дадим фанеру. Ну и все, мы согласились. И потом, когда они загрузили фанеру, я увидел, что они ее дали дорогую, дороже, чем я им говорил, по ошибке. Это была их ошибка, но я им ничего не сказал. Они загрузили мне фанеру, мы приехали домой, я взял эту фанеру на клей и прибил. И когда пробивал последний лист, я увидел, что прибил ее неправильно. На это время Бог отнял мой разум, и я прибил ее неправильно. На последнем листе Он мне возвратил мой разум, и я посмотрел, что прибил фанеру неправильно. Оторвать ее уже нельзя, и мне пришлось еще раз послать фанеру. Потому что когда вот крыши не было, дождь пошел, и она на этих лаках вот так прогнулась. И мне пришлось еще раз сделать, и Бог сказал, «Я свят, и вы должны быть святы во всех ваших поступках. Ты видел эту фанеру, что они тебе дали? Это не твоя вина, Иха. Но ты, как мой сын, должен был им сказать, что вы ошиблись. И ты это не сделал. Для того, чтобы ты другой раз знал, то заплатишь в 2 раза дороже. И потом еще надо попросить прощения, чтобы я мог тебе простить». Я так и сделал. Попросил прощения и поехал, купил фанеру, заплатил еще больше денег и прибил уже ее правильно, чтобы другой раз знал, что за ошибки будешь платить намного больше. А потом мне нужно было вот такой бетонный пол, как у вас, и маленькая комната, и мне нужно было поставить помпу для того, чтобы канализацию гнать на 2-й этаж через трубу и дальше, с ландрой. И мы вызвали инспектора. Инспектор пришел, он посмотрел и сказал, вы должны взять пилу, такую большую, которая бетон режет, вырезать квадратную дырку, выкопать туда такую яму и поставить пластмассовый такой бачок, где-то высотой около 1 метра. Поставить туда помпу, закрыть крышку, вот, все замазать вокруг, провести трубы наверх и таким образом сделать канализацию. Это была огромнейшая работа, потому что эту пилу нельзя было затянуть в эту комнату, она была маленькая, развернуться нигде нельзя, столько было проблем. И мы пришли, купили этот бак пластмассовый около 1 метра, помпу и хотели уходить. И тут встречает нас контрактор строительный и говорит, для чего вы купили? Мы говорим, вот так нам сказал инспектор. Он послушал и говорит, отдай это назад в магазин, возврати назад, я тебе дам другой вариант. Мы сдали это все назад, он говорит, пойди в такой магазин, купи простой вот такой бачок, небольшой, пластмассовый, и там внутри его стоит помпа. Ты ее поставь прямо на бетонный пол, ничего не делай. Закрой крышку, соедини трубы, верхнюю трубу большую,
И все. Мы так и сделали. Вызвали инспектора. Инспектор пришел, посмотрел вокруг и сказал: вот это сделано правильно. И Бог говорит: если вот так будешь слушаться и служить мне, то я избавлю тебя от бестолковой и ненужной работы. Это личные примеры. И поэтому я понимаю, что Бог – это тот, который вникает во все дела человека. И наши мысли с вами на небесах звучат громче, чем слова на земле. Мы должны всегда об этом помнить. Потому что наши слова – это мысли, выраженные в звуковой форме. А иногда наши мысли бывают такие, что нам стыдно самим. Поэтому на это надо тоже обращать внимание. И мне иногда люди задают вопросы, спрашивают, как работает вера. Не знаю, как про нее вам объяснить, но думаю, что вы поймете. Вы знаете эти Нарычи, да? Это 30, может больше, 35 или 36 километров от Бобруйска. И у меня когда-то был мотоцикл с коляской «Иж-планета». И я его хорошо знал. Я его разобрал сам, собрал этот двигатель и прекрасно понимал. И поехал к моей матери, родному брату. Он работал председателем колхоза. И мне нужно было поехать к нему. И я поехал к нему. И когда я ехал, у меня по дороге сгорел генератор. Я открыл крышку и посмотрел. Обмотка перегорела, и он не дает зарядку на аккумулятор. Искру не будет подавать на свечу, поэтому мотоцикл работать не будет. Но я проехал на нем до Парыч, когда назад возвращался, пока он совсем не разрядился. Там у мотоцикла такая лампочка стоит, и она показывает, идет еще зарядка из аккумулятора, или он разряжен полностью или нет. И когда я уже вижу, что она уже почти погасла, эта лампочка, я остановился на обочине, нашел такую проволоку метров 10, привязал, и жду, чтобы кто меня затянул в Светлогорск. До Светлогорска 33 километра. И какой-то человек прохаживается по тротуару. Вперед, взад, вперед, взад. И я стою. И он потом подходит ко мне и говорит: чего ты здесь стоишь? Я ему говорю: сгорел генератор, аккумулятор разрядился, и я поэтому заехать не могу. Жду, чтобы кто меня затянул в город. Он так посмотрел на меня и говорит: садись на мотоцикл, и ты заедешь. И я даже не думал, что он мне сказал. Я отвязал проволоку, сел на мотоцикл, завел, еду по дороге и смотрю, удивительно, едет. И так ехал до самого города, приехал в двор, и он заглох, прямо в дворе. Дьявол же, он тоже, знаете, это же хитрец с самого начала. И он начинает мысли наводить и говорит: возьми и проверь, какая вера. Возьми, проверь, на самом деле, так ли это. И я взял этот аккумулятор, снял и поставил его на ночь на зарядку. И он полностью зарядил. Потом утром ставлю этот аккумулятор на мотоцикл, выезжаю только из города, это 4 километра прошло, и мой аккумулятор полностью разрядился. И я этот мотоцикл прикатил уже домой, для того, чтобы понять, как работает вера. И Бог сказал, что если ты не веришь, то тогда делами нужно тебе смотреть и понимать разумом, как работает моя вера, которую я даю. И вот я людям так рассказываю, братья и сестры, вот так работает вера. Веру нельзя доказать абсолютно ничем. Мой разум говорит, что это невозможно, а вера говорит: езжай. И я еду. Они спрашивают: а кто той человек, который ходил по тротуару, был? Откуда? Я говорю: знаю, что за человек. И он мне сказал, вселил веру, я отвязал и с полной радостью ехал домой. И меня абсолютно не интересовало, кто там ходил по этому тротуару. Самое главное, что он вселил веру. А веру можно вселить любому человеку. Так вот так работает вера. Мы с вами духовные существа. И мы объяснить духовных вопросов с вами не можем. Мы просто должны верить. Бог сказал, надо верить, и мы должны верить. У церкви позвала одна сестра помолиться за нее. И так сильно болела голова многие годы. И мы прошли и уже стараемся ей веру уселить и говорить: сестра, давай мы за тебя помолимся. Она говорит: братья, быстрее молитесь, то мне нужно отдыхать.
отдыхать. Ну, мы же пришли молиться за тебя не для того, чтобы ты отдыхал, а чтобы Иисус мог тебя исцелить. Братья, я верю, что Иисус исцеляет. Ну, молись, что у меня болит голова, мне надо идти отдыхать. Ничего не могли сделать. Ну, как сеять человеку веру? Никак, сестра. Ты ходишь по дорожке по дому и говоришь: меня болит голова, меня болит голова. И целый день говоришь. Знаешь, что сделай? Поменяй слова. Тебе же разницы нет, что говорить, правильно? Говори так: ранами Иисуса я исцелилась, ранами Иисуса я исцелилась. И говори это все время. Какая разница тебе, что говорить? Говори. Но слова же имеют силу, потому что за словами же стоят специальные духи, либо ангелы Божии, либо демоны стоят. А ей трудно это вселить. Так вот, когда я этот пример рассказывал в церкви, одна молодая сестра слушала, и поясница болела больше месяца. Она говорит: ничего не могу сделать. И услышала эти слова, и думаю: послушай, дай-ка я попробую дома говорить. И, говорит, начала ходить, и говорить: ранами Иисуса я исцелилась. И ушла боль с поясницы. И не стало ее. А другая в церкви то же самое слышала этот пример. Начала говорить: ранами Иисуса я исцелилась. Болезнь ушла. Потому что Бог бодствует над Своим Словом, чтобы оно в точности исполнялось. Божье Слово навеки утверждено на небесах. Наши слова, которые мы с вами будем говорить, которые не соответствуют Писанию, Бог их благословлять никогда не будет. Но Его Слово, которое будет в наших устах, Он будет его благословлять, потому что оно навеки утверждено на небесах, и Бог бодствует над Своим Словом, чтобы оно в точности исполнялось. Жив наш Бог, и жива наша душа. И мы счастливы с вами, что имеем такого Бога. Мы не можем слышать Его голос, но мы знаем, что нам надо делать. Но Бог верен Своему Слову. И Он разговаривает с моим духом, а не с моим разумом. Мой разум может говорить что угодно, но когда Он разговаривает с моим духом, Он знает, как руководить мною и как руководить вами. Мы желаем получить ответ на свои нужды и на свои проблемы. Мы должны заострить свое внимание, чтобы услышать хотя бы одно живое Божье Слово, чтобы осталось в нашем духе, и это решит наш вопрос.